Мы жили на линии соприкосновения, как бы границы. Это Торецк город. Сейчас, может, вы по телевизору слышите, какие. А сейчас он оккупированный город. Но бои все равно идут. Вчера показывали сюжет, я смотрела. Там Щербиновка есть такой поселок. Вот и прям бои как наши чистку зачищают. В общем, и одного жителя даже спасли, сидел в подвале. Представляете? А в Торецке осталось 40 с чем-то человек только в городе. Уже нет никого, все люди. Кто куда? Кто куда? Как для вас началась война? Как вот вы узнали Именно в 22-м году? Дочь позвонила с Краматорска, она в Краматорске жила и работала. И она позвонила в 5 часов. Для меня, конечно, это был шок, потому что я никогда не думала, что это может произойти. И когда говорили еще у нас, были такие слухи, по осени, в ноябре месяце вот, уже говорили, что будет война, я не верила. Я никогда не могла допустить, что Путин такое, на такое решится и такое сделает. Будет уничтожать нас и разрушать все живое и неживое. Как бы вы жили, вы как что линия фронта до вас наближается, что нужно выезжать? Просто у нас, понимаете, у нас украинские те самые ЗСУ стояла у нас граница на линии соприкосновения. Мы это слышали постоянно. Они били на ту сторону, те били на нашу сторону. Но дома у нас с 2014 -го года как бы очень редко было там, что где-то дом разрушили, попали. Вот. И поэтому мы как-то к этому привыкли с такой уверенностью, что наши не, ну, не допустят, чтобы нас понимаете, били. Но тем не менее, когда на улицу выходишь постоянно в напряжении, если идет это обстрелы, и вот это вот... Старались выходить тогда, когда притихнет, вот, когда и так быстренько бегом пробежишь, что-то купишь и быстрей домой. Как вы решили переезжать как вы это место выбрали? Я место я выбрала это место ну, не случайно. Тут как бы родственники были и они пригласили и дочь моя уже была здесь, она раньше приехала, а потом и мы внук настоял, сказал бабушка выезжай обязательно выезжайте, не оставайтесь там. У нас возле дома огром, ну как, метров 300 от нас, может даже меньше, огромная котельная газовая. И вот когда попали в эту котельню, все горело, все громыхало. Вот у меня такой был срыв. Вот. Я... И мне кажется, и память потеряла, и все на свете и вообще. Такая истерика была. И через день мы выехали, записались на эвакуационный автобус, и мы выехали. Что... Вы что я запытаю, але вот я це Вот вы все? меня сейчас расспрашиваете, меня уже трясет, понимаете? Вот у меня такое состояние, во-первых, что неврология у меня. Я, если начинаю об этом говорить, то начинаю нервничать. Мы втратили, у нас жилья нет, ничего у нас нет, возвращаться нам некуда. Вот. И уже вроде бы как и сделали люди, ну многие знакомые, соседи делали на сертификат на восстановление жилье разрушенное. Но приходят наш Донецкой области, в основном приходят там, где оккупированные, и это отказ приходит, по, по потому что когда кончатся боевые действия, тогда вот так вот. Я поначалу, я даже, знаете, очень удивлялась, что такая реакция. Вот там начинается тревога, или это люди ходят свободно, и детки бегают, и они улыбаются, и даже не обращают внимания. Я была вообще в шоке, понимаете. Думала, люди, люди, что ж вы делаете? Вы не знаете, что это такое. Если бы вы ощутили это, то вы бы так не делали. Но это очень страшно, очень страшно. У нас много знакомых моих, которые погибли, не уехали, а остались там и попали, попадали под обстрелы. Вот дома разбивали, а они так и оставались там в подвалах. Вот никто их не хоронил, никто их не, потому что никто спасать в такой ситуации не будет, подвергать себя жизни. В общем, молюсь у меня внук тоже защищает, вот воюет. И я молюсь за всех, за детей, за внуков.